если посторонние звуки с мотора идут? С улицы не слышно будет? Из салона слышно. Это у нас Ford Transit 2.5 турбодизель. Я вам сейчас покажу, что это стучит. Стучит это у нас, блин, сейчас ночью плохо видно. Вот здесь слетает разъем на насос подкачки. Вот он воздушит насос подкачки, это он так стучит.